Здравствуйте! Вы смотрите передачу «Беседы у камина». Мы находимся в Старой Ладоге, в Никольском мужском монастыре. Основание монастыря относят к 1240 году, а его основателем считают святого благоверного князя Александра Невского. В 2002 году за восстановление древней святыни, возвращенной церкви в критическом состоянии, взялись истинные подвижники нашего времени – архимандрит Варфоломей и братья. Недавно отца Варфоломея не стало. Труды своего предшественника продолжил игумен Филарет. Отец Филарет, здравствуйте. Добрый день. Хочу поприветствовать вас, а также наших телезрителей. Вы здесь человек новый, однако за 3 месяца службы уже многое успели сделать. И вот хочу заметить, что ваши дела, они реальные. Что называется, глаз горит, вы видите, в каком направлении дальше двигаться, как развиваться. Многие горожане желают вам удачи и Божьей помощи. Спасибо большое. Что можно сказать? Конечно же, планов, как и у любого творческого человека, который любит свое дело, свое место, много, как у меня, у игумена, так и у наших братьев. И за сегодня действительно мы стараемся сделать по мере наших сил и возможностей. Вы уже заметили, и наши зрители, и гости Старой Ладоги видят, как благоукрашается храм Иоанна Златоуста, который является главным соборным храмом нашей обители. Мы сегодня трудимся над созданием облика будущего духовно-просветительского центра «Никольский», который будет включать в себя как библиотеку, так музей, так и выставочный зал. Конечно, планов много, но, к сожалению, ограниченность и наших возможностей, и физических сил не позволяет нам реализовать все то, что хочется. Но будем надеяться, что дорога осилит идущий. И мы будем трудиться в дальнейшем. Отец Филарет, в начале нашей беседы я упомянул имя Александра Невского. В этом году Старая Ладога станет одним из мест проведения торжеств по случаю 800-летия Александра Невского. Известно, что Русская Православная Церковь присоединилась к их проведению. Будет ли наш Староладожский Никольский монастырь принимать участие в этих событиях? Вы знаете, что существует целый план мероприятий, который утвержден на уровне правительства, на уровне города Санкт-Петербург. И основные торжества, без сомнения, будут проходить в Санкт-Петербурге, в Александро-Невской лавре. Мы, конечно же, не планируем проводить большие мероприятия, но думаю, что концерты, фотовыставки, они также будут иметь место проведения в нашем монастыре, тем более, как я уже сказал, выставочный зал в духовно-просветительском центре уже будут готовы. Поэтому мы планируем провести концерт в память Александра Невского и, наверное, организуем фотовыставку «Возрождение обители», потому что это тоже очень востребовано, и вы сами знаете, история говорит о том, что монастырь наш связан с Александром Невским, и не почтить его память нельзя. Церковь учит нас быть милосердными. Совсем недавний и ваш пример, когда вы выступили, можно сказать, инициатором оказания помощи пожилой женщине, ребенку войны, которая нуждалась. Вот расскажите, что вас побудило на этот поступок и вообще как все прошло? Я хочу сказать, что всегда нужно оставлять место в своей жизни для добрых дел. Потому что доброе дело, оно не сводится к каким-то большим затратам или усилиям, а вот действительно помощь человеку, который нуждается, совершенно может быть небольшая для монастыря. Хотя каждый рубль, он, конечно, на счету. Но само отношение на призыв помочь, протянуть руку, это ведь замечательный пример для окружающих. И сегодня люди, в принципе, волонтерское движение существует, и люди собирают какие-то средства, помощь больным детям и прочее, прочее. Когда я служил на Сахалине, у нас даже проходили такие приходские, яркие события. Мы покупали продуктовые наборы, узнавали через органы социальной защиты обездоленных и посещали такие семьи. Но что интересно, такое общение, какой-то небольшой наш подарок и вообще участие в жизни человека одинокого, обездоленного всегда дает обратный ответ, потому что люди спрашивают, люди общаются со слезами на глазах часто, просто просят, благодарят, во-первых, они ничего не просят, а просто благодарят за внимание, что к ним кто-то пришел. Чувствуется обратная связь. Поэтому, когда
предложили поучаствовать, я сразу согласился, потому что вообще люди, которые прошли, даже дети Великой Отечественной войны, на их долю выпало самое, наверное, страшное время разрухи, восстановления, и голод и прочее, прочее. Конечно, о них мы не должны забывать, потому что мы хоть поколение более молодое и не знаем тяготов военного времени. И, как говорила моя бабушка, все что угодно, только если бы не было войны. Чтобы не было войны. Потому что это самое страшное явление. Поэтому мы благодарны нашим ветеранам, труженикам тыла. Мы всем благодарны за ту победу, которую они нам дали. Отец Филарет, сейчас мы посмотрим, как делаются истинно добрые дела. У нас есть уникальные кадры этой встречи. 3 февраля для инвалида, ребенка войны Веры Николаевны Руденко, проживающей на Борисогорском поле, прошла, по ее словам, самая удивительная и замечательная встреча. К ней в гости приехал сам настоятель Никольского мужского монастыря игумен Филарет. Приехал в гости не с пустыми руками. Он откликнулся на просьбу, которую разместили работники Волховского телевидения в социальных сетях. У Веры Николаевны не было стиральной машины, и с этой просьбой она обратилась на ТВ. Почти сразу же на просьбу откликнулась братья монастыря и решила помочь инвалиду. Предложили поучаствовать. Я, как игумен, моя братья поддержала, сказала, надо поучаствовать в добром деле. Добрые дела надо творить. Спаси вас, Господи, спаси Господи. Маленькое, но доброе дело. Спаси, Господи, вас всех. Но самое главное, мы надеемся, что вы за нас будете хоть иногда молиться. Не иногда. Ладно? Это меня постоянная молитва. За чашкой чая гостеприимная хозяйка рассказала о своей нелегкой судьбе и о том, как она пришла к Богу. Отец Филарет был приятно удивлен количеством икон, книг и познаний хозяйки о церковной жизни. На прощание отец Филарет пригласил Веру Николаевну на ближайший праздник, пообещав помощь с транспортом и пожелал доброго здоровья. А для дитя войны Веры Руденко визит игумена с братьями и их подарки представился совершенным чудом. А мы добавим, что чудеса случаются не только в Новый год, но и по желанию и возможностям простых и добрых людей. Отец Филарет, мы еще не успели начать нашу рубрику, а к нам в редакцию уже поступают вопросы от наших телезрителей, в том числе и от ваших прихожан. Позвольте, я зачитаю одно из них. Здравствуйте. Проводятся ли в настоящее время экскурсии по обители Никольского монастыря? Если проводится, то каким образом можно на нее записаться и есть ли какое-нибудь расписание? Прежде всего, в выходные дни мы принимаем больше всего людей, как из близлежащих населенных пунктов, так и из Санкт-Петербурга и других даже городов, которые находятся по соседству. Поэтому суббота и воскресенье – это 2 дня, когда можно поучаствовать в такой обзорной экскурсии. В час дня и в 2 часа дня от нашего храма люди собираются вместе, и наши экскурсоводы подробно рассказывают о жизни монастыря. В этот день есть возможность, более того, такой сюрприз для гостей – подняться на колокольню, потому что в обычные дни вход в целях безопасности, потому что обязательно должен кто проведет людей, поднимет, спустит. Поэтому мы вот делаем такие обзорные экскурсии субботу-воскресенье с возможностью подняться на колокольню, посмотреть. Очень интересно. С птичьего, так сказать, с высоты птичьего полета красоту Старой Ладоги, потому что тут как на ладони открывается, конечно, и крепость наша, и храм на Малышевой горе, и Чернавино видно очень хорошо. Что свою деятельность я начал, создав паломническую службу. У нас есть отдельные люди, которые занимаются приемом туристов, паломников, взаимодействие осуществляют, потому что вот особенно по субботам к нам приезжают паломники из Санкт-Петербурга, и они заказывают как экскурсию, так и заказывают, конечно, обед. То есть они у нас еще кушают. Вот поэтому можно созвониться, можно узнать. Телефоны на сайте и на страничке ВКонтакте. То есть можно по телефону записаться? Или... Да, телефон всегда рабочий. Мы всегда будем рады помочь, принять у себя гостей, показать и рассказать о истории обители. И в продолжение темы, вот в прошлой нашей беседе
Вы упомянули о том, что развиваете так называемый тур выходного дня. Вот расскажите об этом поподробнее. Но Что это очень такое? известно. Да, это очень известная вообще форма, прежде всего форма отдыха, а вторая форма вот такого духовного паломничества. И люди могут, не нарушая свой рабочий график, приехать пожить в монастыре несколько дней. Это очень хорошая идея. И я хочу сказать, что мы, используя все необходимые меры предосторожности, вы знаете, что все-таки сейчас и масочный режим есть, и прочее, вот, мы приглашаем людей пожить у нас суббота-воскресенье. Бывает так, приезжают в пятницу и участвуют в богослужениях, в субботу посещают все наши святыни, все наши памятники, а в воскресенье после литургии, после общения с игуменом, после монастырской трапезы мы их потихонечку провожаем домой. Кто-то ездит на электричке, на ласточке с Петербурга, но если у нас есть возможности, есть транспорт. Вот, кстати говоря, мечта на будущее, чтобы наш монастырь приобрел какой-то автобус, микроавтобус, чтобы мы могли организованно людей привозить с Петербурга. Почему? Потому что вопрос доставки существует. И паломники всегда спрашивают, а можно ли из Петербурга от какой-то станции метро к вам, чтобы уходит ли ваш личный транспорт. Поэтому небольшая моя мечта на будущее иметь автобус, который бы могли вот для людей вот этого вот выходного дня. Да, так называемый трансфер организовать. Очень удобно, но кстати. это впереди, есть к чему стремиться. Отец Филарет, все те, кто приходит в храм Иоанна Златоуста, конечно же, знают замечательный женский хор, песнопения которого сопровождают службы в храме. А на днях вы объявили о наборе мужского хора. Скажите, это будет что-то совместное или совсем новое веяние в жизни обители? В мужском монастыре, конечно же, должен быть в наличии братский хор. И часто люди, приезжающие из других городов, приезжают в монастырь с желанием услышать именно мужское песнопение, потому что оно совершенно отличается от исполнения в женском составе. Но для нашего монастыря это принципиально, потому что все-таки мы Никольский мужской монастырь, в обязательном порядке у нас должен быть свой братский хор. У нас братья есть талантливые, которые, в принципе, берет на себя обязанность и поет на богослужениях среди недели. А профессиональный женский хор мы просим приходить к нам. Это в основном уже люди пожилого возраста, но имеют талант, имеют пока возможности, голоса, чтобы петь совместно на службах. Мы их приглашаем, они у нас приходят по субботам, воскресеньям и в праздничные дни. Но даже если Бог даст, мы все-таки найдем такого человека талантливого, который, может быть, и останется у нас в братье и будет регентом мужского братского хора, то, конечно, люди, профессионалы, вот женщины, которые поют сегодня. Они, кстати, участвуют и в некоторых концертах. Да, было такое, я смотрел записи, когда концерты духовной музыки для туристов, для паломников когда-то устраивались, но думаю, тоже надо об этом подумать. Вот мы от них не отказываемся, потому что они талантливые, они наши, они монастырские, поэтому, конечно же, для них также найдется возможность и петь, и участвовать в богослужениях и все прочее. Вот недавно вы говорили о том, что в главном храме Иоанна Златоуста ведутся работы по восстановлению иконостаса. Ведь, как известно, что иконостас – это лицо храма. Вот скажите, пожалуйста, как продвигаются работы по восстановлению? Слава Богу, что сохранились исторические свидетельства и сохранились исторические фотографии. И именно совершенно справедливо, когда мы восстанавливаем историю в том виде, какая она была. Поэтому, когда подписывался проект иконостаса, конечно, это было до меня, задолго до меня, то была такая задача – сохранить, воссоздать исторический облик внутреннего убранства храма Иоанна Златоуста. И, к сожалению, и к счастью, все-таки, слава Богу, это удается сделать, потому что мы завершили монтаж 2-3 ярусов всех деталей. Понятно, что нужно будет еще и красить все эти детали, и делать отдельные элементы под золото. Конечно, золотить мы не будем, это очень-очень дорого, но есть специальная краска, которая, в принципе, заменяет позолоту и выглядит очень достойно. Стремимся вперед, и буквально у меня прошли встречи о дальнейшем
о дальнейшей работе с предприятием, которое изготавливает наш иконостас. Это очень дорого, работы очень дорогие, потому что основа – это дерево, это машинная резка, то есть компьютерная резка. Иконостас был действительно очень перегружен такими деталями, виноградные гроздья, мелкие детали, поэтому от этого идет и дороговизна, конечно, его изготовления. Нам еще нужно сделать, наверное, 50%, потому что есть центральная часть, а еще 2 боковые части, которые также нуждаются в ремонте, в воссоздании. Вот. Это, конечно, несколько миллионов. Но есть понимание у производителей пойти нам навстречу и сделать какую-то рассрочку. Может, кто-то из благодетелей как-то поможет нам, тоже откликнется, поддержит, чтобы исторический облик храма был воссоздан. Тем более, что неравнодушные люди есть. Ну вот да, тому пример, пример история. Буквально «Чудесное утро», которое подарило нам следующее уникальное произведение, которое появится, я думаю, что к весне, потому что это мозаичная икона на входе, Спас Вседержитель. И мы ради интереса открыли голосование, какую икону бы люди хотели видеть, потому что врата обители всегда украшались надвратными иконами. Это древняя традиция, еще древнехристианской церкви. И понятно, что солнце, различные погодные условия наши, тем более сырость, надо учитывать, когда мы вешаем икону какую-либо на улице. И повешать, значит, разместить временную икону, литографию, со временем она выцветит, какой бы мы ни делали ее по качеству. Но все-таки вот есть желание сделать все-таки мозаичную икону, потому что это долговечно, это красиво. И это будет относить нас, вот, наверное, в старину, потому что мозаичная икона, она была очень распространена в древности. Это один из был таких вот И, кстати говоря, мозаика до сих пор же сохраняет исторические образы и доносит до нас. И в первохристианские времена украшались храмы. Но это будет прочее. наше общее достояние. Это будет наше общее достояние. Я хочу поблагодарить одну женщину, которая помогла нам и все работы оплатила. И я думаю, что все получится. Отец Филарет, еще один вопрос от нашего телезрителя. Скажите, пожалуйста, как стать монахом? Что для этого нужно? И имеет ли значение то, чем человек занимался в миру? И может ли монах добровольно покинуть монастырь? Вот такой неожиданный вопрос. Мы, насельники монастыря, которые живем здесь не один десяток лет, конечно, встречаемся с жизненными различными случаями, когда человек хочет бросить все, может быть, начать жизнь с нуля. Причины тому, чтобы прийти в монастырь, бывают различные. Здесь надо очень внимательно понимать, что в монастырь идут не потому, что хотят убежать от чего-то, от проблем, от каких-то своих жизненных трудностей. В монастырь идут для того, чтобы принести покаяние за свою жизнь. Потому что монашество – это есть путь покаяния. И я хочу сказать, что человек, приходящий в монастырь, конечно же, он приходит трудником, потрудиться, поработать, посмотреть. Это и есть его знакомство и с монастырем, и с уставом, и с внутренней жизнью. Здесь он, конечно, переживает первые трудности, проблемы межличностного отношения, потому что любой брат, любой монах – это, конечно, человек со своим характером. Плюс еще, как мы в православии называем, искушения бывают различные. Да? Поэтому вот первое время – это, конечно, время трудничества, где человек может, как я уже говорил когда-то, может использовать свои таланты, полученные в миру. Нужны и водители, нужны и строители, нужны и люди, имеющие высшее профессиональное образование, да? Тем более сейчас развитие и интернета, и наличие различных, да, то есть эти навыки пригождаются. Да, конечно же, здесь человек в монастыре ставится туда, в чем он имеет талант. Или это поварское дело, повар, да, или это человек, который умеет печь хлеб, допустим. Потому что у нас есть очень большое желание запустить к лету, печь свой монастырский хлеб. У нас есть тоже к этому все возможности и прочее, прочее. После трудничества начинается период послушничества, когда человек уже одевает черную одежду, одевает уже черный подрясник, когда его принимают уже не просто как трудника, а он уже и с братьями находится ближе и постоянно, и выполняет все правила, которые положены, но также продолжает на этом пути трудиться. А следующий этап жизни человека, хотящего стать монахом, это, конечно, принятие самого монашества. Вот когда человек уже принимает монашество, и почему надо очень внимательно подумать, назад пути уже нет. Ну, если так
чисто брать по законам, может быть, да. То есть с этого момента, когда происходит подстриг, Да, то человек уже с не этого имеет момента- права выходить назад. То есть прежде чем постричься, нужно пройти вот этот некий искус, да, то есть пройти эти ступеньки, и на этих ступеньках человек уже должен ответить: хочу, не хочу, смогу, не смогу. И когда он, побыв трудником, уходит в мир, или побыв там, да, на послушании на каком-то, говорит: это не мое, здесь ничего страшного нет. А когда человек уже приносит Богу обеты на верность, и здесь он их нарушает, здесь есть такая, знаете, личная трагедия, потому что, конечно, его никто не проклинает, его никто не, там, да, не желает злого, ни хорошего, но для человека это некая трагедия. Она, кстати говоря, будет потом постоянно возникать в его жизни. Вот. Поэтому очень надо подумать, прежде чем прийти в монастырь. Подумать Это очень столько- ответственное решение. Это очень ответственное решение. И решение, конечно, еще раз хочу сказать, обдуманное, взвешенное, поэтому есть и духовники, которые спрашивают, и игумен обители обязан смотреть за этим человеком, наблюдать, какой он, как он себя ведет, как он относится к окружающим и прочее, прочее. То есть это целая наука. Вообще очень интересно то, как живут монахи в монастыре, какие-то обычаи, взаимоотношения, традиции. Я думаю, что в одной из наших следующих передач мы более подробно поговорим об этом. Вы не против? Конечно, обязательно. Отец Филарет, от наших зрителей продолжают поступать вопросы. Мы их обязательно озвучим и вновь встретимся за беседой у этого теплого и уютного камина. Огромное вам спасибо за встречу, было очень интересно. А я напомню, что вы смотрели передачу «Беседы у камина». Дорогие друзья, если у вас есть вопросы, задавайте, пожалуйста, через редакцию Волховского телевидения или на сайте Никольского мужского монастыря. А я с вами прощаюсь. Всего доброго и увидимся в следующих выпусках.